Если хорошо прислушаться, то можно услышать писк такой. Вот так вот свистят колодочки. Надо посмотреть, разобраться, что же тут у нас писк, откуда идет, с какой стороны, что же тут пищит. Машину придомкрачу и более внимательно посмотрю. Сейчас суппорт откинем, посмотрим состояние колодок, может колодки подизношены, почему там идет свист. Верхний болт выкрутили, теперь ослабляем нижний болт. Возьмем трещоточку побольше. Нижний ослабили. Так, и чтобы нам было удобнее, мы открутим вот здесь крепление шланчика. Сейчас я покажу, там еще один болтик. Побрызгаем ВДшечкой, и надо открутить вот этот болтик крепления шланчика. Вот так вот. Все. Выкручиваем вот такой вот болтик и освобождаем шланчик. Так, сейчас посмотрим состояние колодочек. Колодочка ровная. Так. И вторую колодочку. А во второй колодочке, как вы видите, вот такая вот канавка. Вот такая выработка. Мы ее зачистим наждачкой.
колодочку зачистили. Все равно еще есть след небольшой. Все, после зачистки поверхность колодки стала ровненькая. Как видите, тут есть медные вкрапления для лучшего сцепления с диском. Эти колодки японские я покупал, контрактные, за 650 рублей, по-моему. Практически новые были. Так, теперь посмотрим состояние нашего самого диска с обратной стороны. А вот тут, как видите, с обратной стороны есть такая борозда. Идет по всему кругу, по всей поверхности. Насколько я понимаю, свист с этой стороны у меня идет как раз из-за вот этой борозды. Как видите, колодочки зачистил и свист пропал. Но это, конечно, не решение полностью этой проблемы. Чтобы в дальнейшем свиста не было на колодке и диск ее не протачивал, нужно, конечно, диск проточить. А диски точить уже нужно резцом, проходить по всему диску в специализированных центрах или в автосервисах. На этом все. Смотрите остальные видео на канале, подписывайтесь на канал. Всем пока.